Начинаем. Всем привет, друзья! С вами я, Анна Принцесса, и в этом видео я уже приехала на море. Оно будет очень долгое, говорю заранее. Мы приехали на море, у нас вот такой вот прекрасный вид из балкона. У нас здесь стульчик, столик. А вот моя мама. Всем привет. Привет. Ну что ж, давайте заходим в наш домик. А вот это вот уже наш домик. Здесь у нас кондиционер. Вот он у нас тут такой большой. Здесь у нас картина висит. Телевизор. Наш столик, моя кровать. Мамина кровать. Мой телефон. Здесь у нас холодильник и вешалка. Если включить свет, включаем. Здесь наша ванная. Туалет. Ну, а вот, если нам пойти вот в ту сторону, вот там вот у нас рынок, как вы видите, все. У всех там рынок. Вот там вот у нас будет, вот там вот, если пойти туда, то там будет у нас этот море. А здесь у нас красивый балкон. Мы с вами еще пойдем на море, поэтому сейчас мы идем покушать где-то. Да, мам? Это наш только как первый день на море. Через один день нас будет переселять в другой номер, просто нет места, и мы будем говорить, что там номер очень крутой, круче, чем этот. Поэтому посмотрим, что же там за номер. А пока что мы идем кушаем. Да, мама? Надо это скрыть, не спутать вот потом.